Что получится, если скрестить зебру и осла? Зеброид. А что если пойти дальше и объединить самых неожиданных животных? Сейчас узнаем. Начнем с чего-то необычного. Корова плюс бизон равно бифало. Это мощное животное с высокой выносливостью и вкусным мясом. А как насчет собаки и койота? Койдог. Редкий, но существующий гибрид с диким темпераментом и невероятной скоростью. А в мире растений есть томатофили. Гибрид картофеля и томата. Сверху можно собирать помидоры, а под землей растут картофелины. Это удобно и экономит место. Скрещивание организмов – это наука и искусство в одном. Природа дает вдохновение, а селекция создает уникальные виды.